представлял нашу жизнь на новом месте. Как-то радужнее. Валера, ну ты же знаешь, надо немного потерпеть. Год, может быть, два, все наладится. Ты подтвердишь диплом. Наладится? Подтвердить диплом, чтобы работать медбратом. Света, я отличный хирург. Да меня вся больница на руках носила, а тут что? 45 лет перед неками на колени падать. А ты? Света, ты же лучшим учителем литературы в городе была. А все перспективы здесь в тарелке до старости быть. Валера, ну не начинай. Ты же знаешь, мы ехали сюда не ради себя, а ради будущего нашей дочери. Ты подумай, какие у нее тут перспективы открываются. Катюша, доча, что так поздно? Ужин уже остыл.